Ты храпишь? Я очень сильно храплю. Куда? Туда, серьезно. Ты сюда переедешь? Я уже переехал. А, ты переехал, да? Не знаю, как нам надо. Вот ты такое ощущение не выспался, да, или что? Я Или, вообще не выспался, я или, 2 часа или поспал. кола с коньяком. А ты пытался его толкать? Его? Ну, человек спит, а что я буду будить? Хватит храпеть, дай мне поспать? А я что сделал и храплю? Я вообще тебе говорю, ну я храплю, ну и что? Значит, надо как-то будет нам выйти из этой ситуации. Вы спите здесь, если там вы как Годзиллы просыпаетесь, храпите. Вы спите здесь, там, мы спим здесь.